Это актуальное интервью в студии Петр Васильев. Здравствуйте. В этом году в республике активно реализуются программы по строительству, переселению из аварийного жилья и развитию арендного жилья в рамках национальных проектов, инициированных президентом России Владимиром Путиным. Основная работа ведется в рамках национального проекта «Инфраструктура для жизни». О системной государственной политике и контроле за их выполнением мы сегодня поговорим. Наш гость студии Виктор Романов, министр строительства республики. Виктор Дмитриевич, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте для начала про переселение граждан поговорим. Какой план, какой объем на этот год заложен? Сколько жителей Якутска планируется расселить? У нас в прошлом году мы защитили программу так называемую одногодовую, да, то есть она имеет срок реализации 25-26 год, включает аварийные дома, признанные после 1 января 2017 года. То есть это как бы начало нового этапа программы в рамках нового нас проекта. Мы включили туда порядка 2000 граждан. Если говорить про Якутск, то это тысячи с лишним граждан города Якутска. Общая площадь аварийного жилья, которая включена в этот этап, 32 тысячи квадратных метров. Да? Почему мы начали с программы после 1 января 2017 года? Это законодательство на тот момент не позволяло, а у нас лимиты определенные на 2025 год были на нас проект, поэтому мы начали, и, соответственно, до конца текущего года мы должны переселить 32 тысячи квадратных метров аварийного жилья, половина где-то там 14 тысяч, это в городе Якутске. Это 25 аварийных многоквартирных домов. Ну и вместе с тем районы республики, крупные города в муниципалитетах не остаются без внимания, насколько я понимаю. Да. Более 54 тысяч жителей переселили уже в период с 2019 по 2025 годы, причем Якутия на 4-м месте среди всех регионов страны. За счет чего таких цифр удалось достичь? Ну, наверное, сейчас можно сказать, что большой этап 19-25 он полноценно реализован, да, то есть мы некую черту к концу 2025 года поставили. Очень большой объем расселения, да, порядка 1 миллиона квадратных метров аварийного жилья. Первый фактор, который позволил реализовать, это, безусловно, колоссальная федеральная поддержка. Благодаря принятым решениям президентом страны, да, в свое время и так далее, мы получили более 90 миллиардов рублей федеральное финансирование. Это колоссальный объем строек по всей республике, по всем районам. Второе — это комбинация разных механизмов, да, то есть мы шли не только по стройке, приобретение готового жилья, то, что ускоряло, да, то есть расселение, часть возмещения, да, то есть граждане, которые именно хотели деньгами получить, они реализовали свое право, и таким образом мы накопленным смогли переселить 54 тысячи граждан нашей республики, но при этом у нас есть дефицит, есть граждане, которые проживают до сих пор в аварийном жилищном фонде, признанном до 1 января 2017 года небольшие остатки. Но здесь тоже хочу свежую новость сообщить о том, что мы защитили заявку. Фонд развития территории одобрил заявку республику, направленную на главу республики. И буквально 23 апреля принято решение, мы начали контрактацию. Федеральная поддержка в этом году составляет 12,5 миллиардов. Мы смогли договориться с фондом, и фонд поддержал передвинуть деньги 27 на 26, чтобы мы оперативно шли, а деньги 28 на 27, то есть вперед перетащили. Да, на начальном этапе у нас только 6 миллиардов было. Мы сейчас контрактуемся, и в планах расселения за эти 2 года, 26-27, 116 тысяч квадратных метров аварийного жилья. Это остатки более 6190 граждан, которые остались из-за дефицита нерасселенными. С предыдущей программы. То есть мы, по сути, по логике, там у нас порядка 10 тысяч еще квадратных метров осталось, но по ним спорные моменты, то есть отсутствуют документы и так далее. Поэтому можно смело сказать, что путем реализации этапа новой программы 26 года к концу 2027 года мы должны полностью закрыть дефицит расселения и закрыть вопрос по аварийным домам, признанным до 1 января 2017 года. Это очень большая победа, так сказать. Виктор Дмитриевич, вместе с тем растут у нас и объемы строительства индивидуального жилья, ИЖС, что называется. Причем вместе с этим ростом растет и уровень так называемых обманутых граждан, которые доверяются, что называется, не тем подрядчикам, не тем людям, и в итоге остаются и без дома, и без денег. Такая тенденция, насколько понимаю, по всей стране, она сейчас такой своей волной идет. Как
Вот с этой тенденцией бороться, как работаем? Да, ну чем больше объем, все равно вопрос возникает. Да. У нас, если говорить про прошлогодний ввод жилья, 804 тысячи квадратных метров нового жилья, из них 462 это индивидуальные жилые дома. То есть люди очень много строятся. Благодаря госпрограммам, да, принятым с поддержкой, это дальневосточная ипотека, там, сельская ипотека и так далее, то есть семейная ипотека, они позволяют реализовать свои права и построить частный дом, то есть люди больше выбирают это направление, соответственно, там у нас есть определенный рынок услуг, да, которые выполняют работы, оказывают услуги по проектированию, строительству домов. И если изначально так называемые все эти средства осваивались на договорных основах, ну, как со строителем бригады договорились, и получается полное доверие было на сторону бригады. То есть как она построит, так оно и построится. Да? И из-за этого у нас обманутые, как сказать, получили. Их нельзя назвать дольщиками, потому что в свое время понятие обманутый дольщик было принято на федеральном уровне, и, соответственно, мы их по республике по многоквартирным домам закрыли. Да? Они, к сожалению, не попадают в данные категории, которые были обмануты. Там схема мошенничества. Открытое мошенничество. Федеральный уровень, на уровне страны действительно такая проблема была, и в свое время, в 2024 году, в июле, был принят 186-й федеральный закон, который с 1 марта 2025 года установил переход по строительству ИЖС через эскроу-счета, чтобы обеспечить сохранность денег граждан. Соответственно, каждый гражданин, здесь хотелось бы еще раз напомнить, чтобы когда заключаете договор на строительный подряд, на строительство частного дома, необходимо требовать от застройщика, чтобы у него аккредитация в банке была, и деньги, которые перечисляет гражданин, они перечисляются на эскроу-счет. Это требование законодательства. Проще говоря, деньги исполнитель получит только когда подпишет акт приема уже готового жилья. Готового дома. Да. Здесь, конечно, предприниматели по-разному подходят, обходят схемы, заранее на недостроенный дом заставляют подписать, там убеждают там по-разному и так далее. Видом хозспособа все равно договор строительного подряда получается, да, говорят, что это хозспособ и так далее. Но здесь гражданин сам выбирает, но мы рекомендуем только через эскроу-счета, потому что потом, если кто-то обманет и так далее, да, не смогут быть восстановлены эти средства. А отозвать лицензию строительной компании возможно? Здесь данный рынок, он как бы не регулируется, да, ответственности по саморегулируемых организаций, ответственности в строительстве, поэтому здесь, как говорится, много мелких компаний, да, есть зарекомендовавшие хорошие компании, которые историю свою сделали за этот период, да, и как бы, надежностью определенной пользуются, поэтому здесь законодательство на федеральном уровне отрегулировало. Человек для того, чтобы сохранить свои деньги, должен заключить договор и хранить деньги в эскроу-счете. Подрядная организация, если у нее эскроу-счет есть, он получает льготное кредитование, буквально на небольшой процент, и может построить дом. После строительства этого дома подписывает акт уже готового дома, и только после этого средства гражданина перечисляются на счет организации. Это самый безопасный ход, поэтому я рекомендую воспользоваться только этой схемой. Разные обходные пути, это риски большие, что, возможно, потеряются деньги. Виктор Дмитриевич, давайте еще немного о хорошем поговорим. В минувшем году республика вновь обновила рекорды по строительству жилья. Какой объем был выполнен? Можно ли сказать, что мы уже на такой устойчивый уровень вышли? Мы об этом много рассказывали на всех площадках. Да, действительно, по итогам 2024 года мы установили рекорд исторический 752 тысячи, но по итогам 2025 года мы еще раз установили рекорд 804 тысячи квадратных метров. А мы свои же рекорды бьем. Да, нового жилья, это исторический факт, но это накопленным эффектом идет, мы об этом везде говорили, но есть тенденция того, что мы каждый год рекорды устанавливать не сможем. Все равно приходит истощение запасов, завершение реализации программ и так далее. Но здесь программа переселения хорошие добавки делает, да, плюс ипотека. Самый драйвер, двигатель жилищного строительства у нас на сегодня в республике — это ипотека. И, соответственно, объемы мы мониторим каждый месяц, и, соответственно, хотя бы планы на сегодня установлены федеральным центром 690, да, по году мы обязаны выполнить, но при этом мы цель на уровне прошлого года все равно ориентируемся. Поэтому второй, третий квартал покажут, основной летний период они покажут,
какие перспективы ждут нас в течение этого года. Еще одно ноу-хау, о котором я предлагаю в заключении поговорить, льготная аренда жилья. Когда, причем программа пользуется большим спросом, когда новых домов ожидать по этой программе? 1003 квартиры, дальневосточная аренда, льготная аренда, анонсированная президентом в Восточно-экономическом форуме. Да, у нас уже ряд введенных домов есть. Есть жильцы вот в городе Якутске, в городе Алдане, которые в этих домах проживают. Льготная, очень хорошая аренда. В ближайшее время будут введены дома, 3 дома в городе Нерюнгри на 190 с лишним квартир. Да, это собираются заявки. Если кто с Нерюнгри смотрит, смело подавайте заявки. Очень меблирован, полное оснащение, меблировка и так далее, бытовая техника, они все есть. И в городе Якутске к концу года будут введены еще порядка 280 квартир. Да. В итоге у нас по концу года в Алдане, Нерюнгри, Мирном и в городе Якутске общее количество квартир должно составить 1003 квартиры. При этом решением оперативного штаба Трутнева на сегодня мы ожидаем еще дополнение, чуть-чуть дополнение, порядка 20 квартир, которые, по предложениям, которые мы собрали и согласовали на уровне правительства, это мы будем реализовывать в городе Томмот. Тоже арендное жилье, перспективно растущие населенные пункты, поэтому вот в данных населенных пунктах специалистам можно будет приехать, работать, и при этом на расходы жилья можно тратить минимальные средства. Нас, конечно, смотрят и из Нерюнгри, из Алдана, из Томмота. Главный вопрос, как стать обладателем, арендатором? Региональный оператор, Центр развития жилищных программ в свое время проводит отбор через электронные порталы. Да, главное условие, конечно, несколько критериев есть, да, и, соответственно, первое — это прибывшие работники, предприятия оборонной промышленности в приоритете, да, потом могут участвовать абсолютно любые жители до 35 лет, проживающие на Дальнем Востоке, туда относятся все наши граждане, да, практически, молодежь и так далее. И поэтому вот отдельные категории по муниципальным образованиям утверждаются по предложению муниципальных образований нашим приказом, да, то есть муниципалитет видит, какие специалисты нужны городу, например, да, Нерюнгри, Алдану, Мирному, и они утверждают этот список, и по нему собираются заявки, да, вот по категориям специалистов. Какие направления могут быть поддержаны в данном населенном пункте. Ну что ж, Виктор Дмитриевич, действительно, у вас впереди насыщенный летний сезон, у вас, у ваших коллег. Здесь только остается удачи пожелать и сказать спасибо вам за то, что пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Спасибо. Это было актуальное интервью. До встречи.